Да, вы в прошлом видео знаете, что у меня есть наклеечка такая беленькая. Все. Мы еще немножко скинов купили на моем аккаунте. Короче, очень мало голдов стоило. Этот 0017, 0018, 001, 002. Ну, такие мелочные голды стоили. Опять террорист. Ребят, у меня опять та же идея. Почему? Головой. Почему не стоит? Почему? Я. Да. Просто вырубил.
никого не убить. Конечно, конечно, конечно. А вы знаете, как террористов разработчики? 200 противников. Эй, без 150 противников на положении сидя. Но в сидя я лучше не... Короче, нехорошо играю. Всё. Что там тебе? Тихо, тихо, тихо. Людоеды. Сильный. Очень сильный. По голове. Не понял. Самый один по голове. Это было просто тупо. Ничего.
И мы идем. Это у нас опять меня тут убил. Опять не я. Ну и второе место, это тоже нормально. Ты 200 противников. Это был самый вроде самый долгий ролик по Standoff 2 с тем